мысу радости, к скалам печали, к островам ли сиреневых птиц. Все равно, где бы мы не причалили, не поднять нам с тобой ресниц. В 1940 году его призвали в армию, и, уходя на службу, он взял с собой томик Пушкина, краски и скрипку. Именно классическая литература, живопись, классическая музыка повлияли на формирование его личности и сделали из него настоящего художника. В его жизни было много драматических событий, трудностей, сложностей, испытаний, но он всегда верил в то, что жизнь прекрасна. Он верил в добро и справедливость, он любил людей, он любил ту землю, на которой он жил, и вся его любовь на его полотнах, тематических картинах, пейзажах, портретах. Он любил, создавал и верил. Замечательный художник и замечательный человек, заслуженный работник культуры Белоруссии Иван Фетисов. Первое впечатление у меня от папы – большой, очень высокий человек. Такой высокий, как телеграфный столб. И какое мое было удивление, когда подросла немножко, я поняла, что он не такой высокий, как телеграфный столб, но действительно был очень красивый и элегантный человек. Папа был очень общительный, и у нас в доме часто были люди. Он любил, принимал гостей, он был тамадой, он был веселый. Был очень общительный. Когда мы по городу шли, часто с папой, он просто все время здоровался с кем-то. Его очень в городе знали хорошо. Когда мы немножко подросли с братом, он стал брать нас с собой в творческие командировки. Он знакомился с людьми, и вот этот период, когда он писал портреты на Березовской ГЭС передовиков, папа познакомился на хуторе, такие крестьяне были замечательные люди, с которыми он потом все время дружил. И вот помню, на Рождество папа туда поехали, мы всей семьей, это было такая белорусская глубинка, деревня. Это был мороз 20-градусный. Был сказочный лес в инии, это были лошади, сани, это была звезда со свечкой колядная. Люди такие красивые приходили. Ощущение счастья вот от этих поездок, когда нас папа брал с собой. Потом, я помню, в деревне он посадил меня и сказал: буду писать твой портрет. Он вообще-то, как ни странно, не оставил портрета мамы, портрета брата, но вот мой один этюд написал. Портрет состоял из таких цветных пятен, мазочков, и мне казалось, что я там очень некрасивая на этом портрете. Вот это было такое ощущение от папиной работы в тот момент. Когда я все-таки стала художником и стала смотреть на папины работы с позиции профессионала, я поняла, насколько действительно он замечательный художник, осознала это, стала ценить
И стала работать в одной организации вместе с ним, это художественные производственные мастерские. Я посмотрела, как он общается с людьми и каков он человек вот в обществе. Он вообще был очень общественный человек, не боялся выступать на собраниях. И я удивлялась его смелым высказываниям и думала, как же он не боится недоброжелателей нажить. Он был очень честен в этих высказываниях. И, видимо, и были такие у него недоброжелатели. Но он очень переживал, он был очень искренний человек, он за какое-то дело все время переживал. Папа был мужественный человек в полном смысле этого слова. Он был настоящий мужчина, любил свою семью. Он с каждой поездки нам что-то привозил, он всегда говорил, что он однолюб. Когда он заболел уже неизлечимой болезнью, он тоже ее принял достойно, мужественно. Он никогда не ныл. Он всегда был сдержан. Всегда можно было в любой момент прийти к нему за советом. Мы знали, что он был очень умный человек, который всегда может дать толковый совет. Был красивый, элегантный, интересный, молодой человек. Он не старел, вот так бы я сказала. Вот таким был мой отец. В Брестской партийной газете «Заря» за 3 марта 1957 года была напечатана небольшая заметка об Иване Фетисове. И начиналась она так. Биография товарища Фетисова ничем не отличается от тысяч биографий советских людей. Отличается. Дело ведь в том, что в книге жизни каждого человека есть свои особенные страницы. Они были и в его книге жизни. Иван Фетисов родился 21 октября 1920 года в Рязанской области в деревне Тума. Потом он стал городским поселком. Его отец, Яков Фетисов, в детстве перенес очень тяжелую болезнь. Это была гангрена, ему ампутировали ногу. И чтобы не быть обузой семьи, он ушел странствовать. Он стал паломником, побывал в святых местах, в Новом Афоне, в Валааме. И в странствиях своих он встретил очень красивую, добрую и умную девушку. Ее звали Стефанида. Они поженились. Она подарила ему дочь и сына. Они обосновались в деревне Тума Рязанской области. Село было богатое, красивое. Отец и мать были людьми верующими. В доме царил мир и порядок. По вечерам читали вслух книги, пели песни. Но самое большое впечатление произвела на маленького Ваню церковь. Сияющие лампады, иконы, хоровое пение. Вот тогда что-то в его душе стронулось. Вот тогда появилось желание познать красоту звуков и красок. Все было хорошо до ареста отца. Отец потом умер, и когда это случилось, то семья лишилась и дома, семья, в принципе, распалась, и наступило полуголодное нищенское существование. Но Ваня закончил 7 классов и поступил в Ивановское художественное училище. Он пробивался сам, он всего добивался сам. Во время войны он служил в 87-й стрелковой дивизии под Сталинградом. И после первого месяца боев от дивизии осталось в живых 120 человек. Он прошел всю войну, всю Европу и дождался победы, а потом вернулся на родину, закончил художественное училище, приехал в Минск, где познакомился с девушкой, ее звали Галина Петровна. Она была дочерью известного белорусского языковеда, ученого. В 1947 году он приезжает в Брест. В
1947 году начинается его выставочная деятельность. В 1949 он уже член Союза художников Беларуси, а в 1989 ему было присвоено почетное звание «Заслуженный работник культуры». Все эти годы были наполнены творческой деятельностью, работой. Он не только занимался живописью и очень успешно, он также делал многочисленные экспозиции в музеях Брестщины. Это и Брест, и Пинск, и Барановичи, и в других городах. И вел очень активную деятельность в Брестском отделении Союза художников Беларуси. Но, конечно же, самым главным его занятием, самой большой его любовью была и оставалась живопись. С Иваном Яковлевичем Фетисовым впервые встретились в начале 90-х. Когда я стал председателем Союза художников, перестройка оставила художников один на один с собой. Поэтому было очень много проблем, которые приходилось решать. И особенно мне вот запомнилось, что как-то растерянность старшего поколения. Финансирование государственное прекратилось, и заказы исчезли. Хотя вот Иван Яковлевич много занимался и не только живописью, он занимался и оформлением интерьеров музеев, зданий, сооружений. Поэтому, когда были заказы, как-то уверенность в себе, они всегда были как на высоте и работали постоянно. Фетисов вместе с этой когортой брестских старшего поколения художников всегда очень четко, понятно на собраниях вели свою политику, что нужно идти в правительство, нужно идти добиваться того, того, того. Иван Яковлевич в то время более терпимо относился ко всему, хотя такой человек жесткий был. Он всегда выступал четко, понятно, объективно и жестко. Он делал свое дело честно, то, что он мог делать, он делал. А кроме того, что, наверное, интерьеры, которые он выполнял, они были на хорошем, высоком уровне. Жизнь прожил довольно суровую, но интересную. Передача «Свет далекой звезды», мне кажется, очень хорошо, что не только столичных художников, ведь сегодня много в областных центрах очень интересных художников, о которых не знают, даже и не вспоминают о них. И вот эта передача, наверное, единственная, которая дает возможность познакомиться с теми, кто ушел. И более широко узнать человека не с точки зрения как художника, но и человека. Меня удивили, я бы сказал, даже восхитили его женские
портреты. Доярка Серафима Сыс, Фросенька, Зоя, Альшанка, девушка в розовой блузке, женщина в черном платье. В них очень много любви, в них просто светится любовь, с которой художник пишет лица женщин, их руки, нехитрые наряды крестьянок, красивые лица молодых девушек с глазами полными жизненного огня. Другая тема, очень важная в творчестве художника, это тема Великой Отечественной войны. Она как вспышка памяти, как зорницы далеких боев. Это такие полотна, как «Разведчики», «Почетные граждане Бреста», «Вера в живых». На этой картине мы видим мать художника. Она трагически погибла незадолго до освобождения. И «Свет негасимой лампады» – это тоже полотно, которое он посвятил памяти своей матери. Художник побывал на Соловецких островах, и результатом этой поездки стали две картины. Первая называется «Соловецкие острова», а вторая «Призыв». На ней чайки, они как непрекаянные души замученных людей мечутся над мертвыми водами. Есть у него еще одна потрясающая картина, я считаю, что это просто гимн советскому бюрократу, она называется «Зайдите завтра». Ну и, конечно же, пейзажи и мой любимый осенний парк. Надо сказать, что отношение к его творчеству может быть совершенно разным, как к творчеству очень многих художников, особенно советского периода, но надо всегда помнить, что он жил в своем времени, творил в своем времени и отражал то, что было вокруг него, те события, в которых он сам принимал участие. И можно по-разному к этому относиться, но нужно помнить, что художник верил в то, что он делал. И главным принципом в его творчестве был принцип такой: я должен быть честным перед самим собой. Иван Яковлевич Фетисов относится до русской реалистичной школы. Он скончив Івановське училище, упитав усі лепшие традиции русской живописной школы. Змог убачить белорусское и выучить белорусское. Перш чым писать портрет, а менавіта ён адметны ў партрэце. Ён пісаў у розных жанрах, але партрэт у яго вядучы. І я б сказала, што ён самы выдатны партрэтыст для гэтага часу, таму што так перадаць унутраны стан таго, каго ён піша, вывучыць чалавека мог толькі чалавек, які умее псіхалагічна унікнуць у асобу партрэтуемага. А так як ён быў, я по биографии ведаю, разведчикам, ось гэта умение выцягнуць, ён мог і перадаць на палатне. І таму яго партрэт Альшанка, дзяўчынка такая, яна калгасніца простая, але ён яе не піша, ён яе піша у адзенні, калі яна адпачывае. І яна сумная. Ён хацеў уже закончыць гэты партрэт яе, але не падабалася яе становішча. А чаму? Яна засмучоная. А яму хацелася радасць перадаць на твары маладой дзяўчынкі. Запрашае яе хлопца любімага, содзіць насупраць, і ўсё. Вочы яе прасіялі, яна ўжо ў добрым настроі. Вось гэты момант і занатаваў апошнім штрыхом Іван Яковлевич.
Таксама свінарка Фрося. У той час былі заказныя партрэты, і трэба было перадаваць перадавікоў такіх моцных, мускулістых, і жанчын таксама. А яму не хацелася гэта, ён рабіў іх прыгожымі. У яго вельмі моцны малюнак, это адчуваецца. Ён спачатку маляваў, а потым дапаўняў фарбамі. Ён не робіць проста сухі партрэт, а ён робіць партрэт разам з прыродай. Прырода і вобраз адзіны. І гэта адметна. І гэта перадаецца вельмі з вялікім майстэрствам. Чалавек любіў тое, што ён рабіў. Іван Петрович Рэй, наш вядомы цудоўны мастак, расказваў мне, што яго настаўнікам быў Фетісаў з гордасцю. Іван Яковлевич Фетісаў напісаў гісторыю гэтага часу 20-го стагоддзя. Ён жыў у 20-м стагоддзі, таму што памёр ён у 94-м. І па яго палотнах менавіта пад гэтым можна падпісацца, што гісторыю па яго партрэтах і творах можна вывучаць. Анастасия Ивановна Фетисова, дочь художника, а она по образованию тоже художник, закончила Белорусский государственный театрально-художественный институт, вспоминая отца, сказала мне, что основной чертой его характера была мужественность и очень острое чувство справедливости. Он всегда говорил то, что думал, говорил правду в глаза, но при этом у него не становилось меньше людей, и всегда в его мастерской было много народа, и самые близкие друзья – это Петр Дурчин, это Владимир Стальмашонок, искусствовед Борис Скрипак и многие другие. И его мастерская напоминала чем-то библиотеку, потому что в ней было очень много книг, а книги он любил, классическую литературу, особенно поэзию. Это и Пушкин, и Лермонтов, и Байрон. И он однажды сказал, что я на этом вырос, и это тот фундамент, на котором я стою. Иван Яковлевич Фетисов умер в 1994 году. Он был очень искренним человеком и искренним художником. Он верил в то, что он делал. Он верил в добро и делал добро. Он верил в справедливость и боролся за справедливость. Он был настоящим человеком и жил по совести. А согласитесь, что жить по совести, работать по совести, дружить очень сложно. Он умел это делать, он мог, и главное, он хотел это делать. Иван Яковлевич Фетисов. Все равно,
где бы мы не причалили, к островам ли сиреневых птиц, к мысу радости, к скалам печали, не подняться